разгоняет облака, и они сменяют друг друга на небе. Капли дождя барабанят по крышам домов и листьям деревьев, создавая приятный шум. Вода стекает по стеклам окон и образует маленькие ручейки на асфальте. Воздух свежий и прохладный, и приятно находиться на улице в такую погоду. Люди, одетые в легкую одежду и в резиновые сапоги, идут по улицам, укрываясь под зонтом или капюшоном. В летнем дожде есть своя особая атмосфера, которая создает уют и спокойствие.